Одно не могу понять, откуда только эти кустарники на участке берутся. Вон какая куча. Ну ладно, бревна я понимаю, это от соседки жечь. Но это-то, а? Недавно ведь сжег столько, ой, а там сколько еще. Ой, как будто они специально тут наросли, а? Какой-то ужас. Ладно, сейчас приступим. День такой морозный, ветер северный, дождя нет. Сейчас распилим бревна и приступим к сжиганию всех этих сорняков. Еле-еле разжег. Ветер сильный. О, вон как. А бабушка еще подвозит и подвозит. Ну что ты будешь делать? И где она только этот мусор набирает, а? А вот где-то механизация и автоматизация заодно. Только топор выручает. Потихоньку куча уменьшается. Горит, горит, милый. Он у нас такой, видите? Я с тем гулять на улице не могу. Ну уйди, уйди, уйди. Еще слабость. Отпускаем его без поводка и без ошейника бегать по участку. Вот. А он блины учил. Сейчас бабушка ему даст блинов. Да, Таман? Ну лось, а? Ну и лось. Да, ну-ка, встань во всей красе. О, лосяра. Волчара-то, а не лосяра. Вон, бабушка блинов, по-моему, вынесла. Ой, иди. Вот, фен бабушку будет обхаживать. Бабушка блинов, воды. О, он все понимает. Он сам идет на место. Ой, еще... Да, все он понимает. Бабушка блинов несет. Ну ладно, а сегодня я в магазин не поехал. Пока еще слабость. Слабость, бабушка говорит, не езди. Туману есть, сухари и каша, разумеется, у него есть. Но нам хлебушка хватит, я мало ем. Но обойдемся. Сейчас я пойду опять отдыхать. Я же вам говорил, что Туман легко снимает ошейник в будке. Вон он валяется, поводок. Да, Туман? И спокойно бегает, как лось. Ага, сухарик увидел. Тебе уж бабушка 5 блинов дала. 5 блинов. Нет, мало, да? Ну ладно, ешь. Туман, сейчас бабушка вынесет. Туман, а почему у нас такой откормленный, а? Не знаешь? Ой. Сейчас, погоди. Сейчас бабушка вынесет тебе. И пойдешь в вольер. Понял, да? Смышленый стал. Он же гуляет сейчас у нас без ошейника, без поводка. Ну, где-то пока нельзя гулять с ним. Ну, где там Туман? Ну, давай иди. Вон он. Вместе с дедом ходит по участку. И очень хорошо. Ах ты волчара, ах ты лосяра. Ну, ладно, сейчас пойдем. Как увидит в руках у бабушки миску с кашей, сразу сам бежит на место. Ну, смышленый стал, спасу нет. Туману лафа, воля вольная. Ой. Да, посмышленнее стал, посмышленнее. Бегает по участку, все обнюхает. Везде-то он ногу поднимет. Ну лось, вот так со стороны посмотришь, блин, как же я с ним гуляю, а? Так, а вот бабушка за можжевельники тебя устроит, она тебя устроит, ох, не вздумай ногу поднимать на них, убьет, сначала деда, вру, деда она не убьет, да и тебя тоже не убьет, ой, ладно, погуляй еще пока. Потом где-то пойдет отдыхать.